Так, в классе тишина. Учеба. Учеба. Вот на тот стол еще надо нести. Настя. Итак, вот сейчас, Ушаков, ты показываешь свое невежество. Ты не знаешь, что делать, и ты как та мартышка пытаешься что-то изобразить. Из этих палочек и ленточек мы с вами делаем наш будущий ветроуказатель. Для этого мы берем ленточку и привязываем ее к палочке. Вот так вот. То есть не на середину вот так вот, да, а именно каким-нибудь концом. Чтобы ленточка у нас развивалась, иначе она развиваться не будет. Короче, ленточку привязываем к концу палочки. Сидите, вы смотрите, как будто вам высшую математику предложили сделать. О, сейчас вот я посмотрю, кто меня умеет привязывать, а кто нет. Очень хорошее задание, очень хорошее. О, молодец, Ледусик. Настя молодец. Вот сразу видно, кто у меня что-то умеет делать руками своими, или у кого руки ничего не умеют делать. Ой, Богданов. Высшая математика. Привязать ленточку к палочке. Варя, кончиком привязать, иначе у тебя развиваться ничего не будет. Деловая ты. Ох, Федор, Федор. О! Вырастет герой войны и труда. Вот еще один гусенок у меня сидит. О! Да, намотай ее на нос себе. Кто не доделал, пока доделает. Я смог, наконец-то. Все слушают меня? Нет. Дальше нам нужно сделать такое устройство, из которого мы сможем пускать мыльные пузыри. Оно должно быть, конечно, круглым, чтобы у нас пузыри получились какие круглые, да? Для этого у нас есть некоторые материалы. А как сделать это устройство, вы будете сами, приложите свою фантазию. Федор, слюнями приклей еще. Ага. А у меня вот такая. А я вот не могу вам помочь, я занята. Вот так вот. Вот так вот. Я смог. Позор, позор. Я смог. Тишина, раз. Бородулина сейчас выгоню из класса и не пущу. Ты скрутилась и завертелась вся до тех пор, пока у тебя не упал стул.
Пока вы делаете свои устройства, я сделаю раствор, из которого у нас будут сами пузыри. Разговоры. Для этого мы берем обычное моющее средство. Так, я смотрю, кто у меня. Ты что, частый посетитель ресторанов, Сальников? Смирнов. Глебушка, чего? Сядь пока. А для того, чтобы наши пузыри получились крепкие и не лопались сразу, мы добавляем такое вещество глицерин. Пробовали пускать пузыри, когда руки моете? Вот так вот. Вот, знаете, как они быстро лопаются? А у нас так не будет. Ничего страшного. Сейчас у меня там кто-то прям в миску с водой влезет. Это кто у меня? Стефан, что ли, или кто? А что у тебя на голове такая, два капюшона-то у тебя? У тебя что, две куртки, что ли? Война. А, утеплился ты так. Кто ж в лицо-то брызгал? Стефан! Кто в лицо брызгает, говорю? Вот, смотри. Так, отошли, вы Так. все оттуда, все отошли. По Получилось. 3 человека, молодец, Ариша. Так, что случилось? Кто там у меня буянит? Липка или кто? Не пуляйте. Ох, молодец, Настя, у нас там хорошие пузыри. Потому что она набрала в стакан и стоит дует. их. Молодец. А что, можно? А можно набрать стакан? Можно. Все падает, горе ты. Луковое. Все падает, сама падает. Так, это Не раз. все. Ребят, не Сейчас дальше толпимся. свернете.
Да, Стефан, что ты брызгаешь? Что ты? Давайте Можно мне трубочку? Это вообще... Я тарелку, скорее всего, не... Так, зачем вы Так, налили? осторожно, не облейся, аккуратно. Объясните мне. У тебя вот стаканчик протекает. Немножко. Я не знаю. Давай, наверное, выльем. Лучше к тазику подходи. Тут наша пена, а не жидкость. А вы жидкости набрали. Так. Плохой стаканчик. Шарик полетел. Так, вот видите, они летают. Благодаря чему они летают, ребят? Ветру. Правильно. Так, все, заканчиваем. Молодец, Влад, такой превью сделал. У него вообще шедевр получился гоблинского. Смотрите, как у Влада получается. Ребят, что мы сегодня с вами делали во время прогулки? Помните? Что? Что? Да. И что же мы сегодня нового узнали о ветре в ходе эксперимента? Вика. Потому что ветер может менять направление, и теплый он или нет. Значит, ветер имеет направление, да? Да, ну пиши. Еще что он имеет? Температуру, наверное, да? Силу имеет, молодцы. Хорошо. А сегодня какой у нас был ветер по направлению? В какую сторону он был? Кто помнит? Влево. Правильно. По силе он какой был? Средний, конечно. А по температуре какой? Холодный. Значит, кроме температуры и даты, что мы еще сегодня с вами можем записать в наш календарь? Мы можем записать, какой был ветер, да? Поэтому давайте подойдем к нашему календарю, как мы это делали раньше. Сюда отодвину, чтобы все подошли. Удобно. Упала, потому что тяжелая, ничего страшного. Что все сразу? О, отсекли, вы опять влезла. Беру руку. Подожди, на секунду, я только нарисую. Так, те, кто сидят на стулах, вы нарисовали свой ветер? А кто нарисовал? Подожди. Подожди еще. Вы будете рисовать? Молодец. Ничего здесь не Так, зарисовано. садимся на места. Колпачок-то где? Колпачок-то где?